Так, первый Ларик, за ним Рэй. Быстро! Рэй пошел на горку тоже. Хорошо, молодец, Лена. Молодцы, хорошо. Вперед! Групповые занятия. Молодцы, молодцы, отлично. Прекрасно. Повторяем, Лена. Повторяем. Молодец. Хорошо. Виктор, повторяй. То же самое пошел за Лариком. Пошел за Лариком. Вместе сели на верхушке. Вместе сели на верхушке. Сидим. Сидеть обеим. Хорошо. Молодцы. Сидим. Сидим. Хорошо. О, какие у нас отличники, а! Красота!